Здравствуйте все! Добро пожаловать на канал Магия Песка. Дорогие мои зрители, с вами, как всегда, ваша Ольга. Всех вас сердечно благодарю за то, что зашли на мой канал, за то, что смотрите мое видео, за ваши прекрасные комментарии, за ваши лайки, за вашу помощь и поддержку. Земной вам поклон! Сегодня у нас будет отсыпочка на такую тему, что точно успеет случиться до конца этого месяца. Загадайте, пожалуйста, на себя и давайте узнаем. Я прошу высшие силы дать мне возможность ответить на все ваши вопросы и послать для вас только самую важную, нужную и полезную информацию. Интересно. Крылья вы обретаете. Пусть и небольшие, но крылья. Летать. Так, ну что, прекрасный знак, прям в центре. Смотрите вы влево, но ваши крылышки смотрят вправо. Смотрите, здесь однозначно вершина позади, впереди у вас новый простор. Вы все разные, у каждого отыграется по-своему, но идет свобода, облегчение, избавление от какого-то острого либо пикового момента в вашей жизни. У одних это проблемы, дилеммы, спорные ситуации, конфликтные ситуации. Что-то не получается, не дается, не свершается. Да? Вот то, что причиняет нам тревогу, беспокойство и тормозит нас на жизненном пути. Я вижу, что до конца месяца вы этот пиковый момент преодолеете и оставите позади. Крылья, летите, вы летите вперед к своему восходящему солнцу, к своей новой жизни налегке, без всяких обременений, но, по крайней мере, сердце у вас легкое и свободное. Что-то решится, разрешится, конфликт урегулируется, да, помиритесь, подружитесь, полюбитесь, у каждого по-своему отыграется. У вас за спиной прекрасные маленькие крылья и как бы огромный такой простор вам открывается. Очень классный знак. Так, и еще с правой стороны. Здесь очень четко нам показали семью. Семью, которая как бы вместе, либо собралась вместе, либо они все вместе, у них все хорошо. То есть такое ощущение, что вот они, мы вместе мы сила, мы друг друга любим, о друг друге заботимся, и да, мы одна семья, наполненная прекрасными чувствами. Может быть, это вы и ваши самые близкие, может быть, это вы и ваши дальние родственники, либо как бы единый коллектив, который ощущает себя как семья. Кстати, не исключено, что кто-то из вас именно действительно приобщится к какому-то коллективу, либо станет членом какого-то коллектива, и прям почувствуете себя и в безопасности, и с приятными людьми, да, с единомышленниками. Вот ощущение, что вас приняли в семью. Очень, кстати, добрый такой знак, который дает вам уверенность в завтрашнем дне. Уверенность в том, что вы не один, либо вы не одна. Да? Есть родные, близкие, тех, кого вы можете назвать действительно своей семьей. Очень такой, знаете, сильный знак в плане эмоций, в плане ваших ощущений. Если ваши близкие люди где-то далеко сейчас находятся, поверьте, до конца месяца, единение идет у вас с вашими близкими, да, приедут, либо вы к ним поедете. Вот вижу, что вы вместе, и у вас у всех все хорошо. Так, сердечко ваше спокойно и довольно. Так, еще здесь показан человек с высоко задранной головой. Возможно, какое-то надменное поведение, отношение и немножко такое, знаете, неприятно грубое поведение, да, в вашу сторону. Человек сменит свое отношение, сменит свое поведение из надменного в очень такое дружелюбное, улыбчивое и даже в какой-то степени нежное, заботливое. Опять же, вы все разные, у каждого отыграется по-своему. Но эта перемена, она
ну, как гром среди ясного неба, да, вы, как говорится, ничего хорошего не ждете, либо настроены прям на конфликт, да, неизбежный конфликт, но тоже надоело, когда вам грубят, хамят, а тут раз, и человек до неузнаваемости меняется, становится общительным, обходительным, улыбчивым, дружелюбным, но это приятно, это очень приятно. Чем вызвана эта перемена? Но я так понимаю, что человек вас рассмотрит, либо как присмотрится к вам, поймет, что вы очень милы, добры, что вы позитивны, что вы светлы. Может быть, вас кто-то оклеветал, может быть, человек, знаете, как время нужно, да, чтобы раскрыться перед вами. Но здесь такая разительная перемена идет, и, конечно же, это тоже вас очень обрадует. Ну, все-таки же приятно, когда вам улыбаются, когда к вам душевно относятся, они хамят, не грубят и не отворачиваются. Здесь замечательно произойдет. Как-то резко в один момент, да, буквально вчера вы еще видели, человек был заносчивый, а вот сегодня с утра уже все, солнышко ясное улыбается, обнимается, и сама деликатность. Так, еще 2 двойки с левой стороны, но направлены в вашу сторону. Я так понимаю, что это 22 число. 22 числа случится что-то прорывное, что-то необычное, от чего вы сначала напугаетесь, а потом прям обрадуетесь, поймете, что вот это мне повезло, вот это да. Кто бы мог подумать? Именно 22 числа 2 двойки разворачиваются в вашу сторону. Так, дальше. Здесь показывают человека, который вам навстречу раскрывает объятия. Знаете, такой типа поцелуйчики, да я же сама доброта, да ты ж моя родная, дорогая. На самом деле 2 тайны от вас прячет. Прям смотрите, за спиной 2 тайны. Одна побольше, другая поменьше. Одна тайна с деньгами связана, а вторая с каким-то другим человеком. Эти тайны, они станут явными. То есть вы о чем-то узнаете, услышите, начнете разбираться, копать и просто обалдеете. Человек давно от вас что-то прячет и скрывает. Действует за вашей спиной. В лицо улыбается, но как только вы отворачиваетесь, либо за вами закрывается дверь, вот человек вот этими тайными делами и занимается. Это все делает один и тот же человек. Для кого-то даже как двойной удар может отыграться. Ну, потому что вы не ждете, да, человека с распростертыми объятиями, скорее всего, там в друзья вам набивается, либо в любимые родственники, а окажется, что вот такой гадостью занимается. Ну, в принципе, что вам сказать, к этому все и шло. К этому все и шло. И если вы подумаете, так хорошенько повспоминаете, вы вспомните, да, что были такие вот звоночки, какие-то намеки были, что-то, вот знаете, было, вот мысли какие-то к вам приходили, но вы все это от себя отгоняли. Ну, потому что вы человек добрый, вы человек радушный, вы человек благородный. Вы не ищете в своем окружении людей с гнильцой. Вы всех любите, вы доверчивы, вы открыты. Ну, вот как-то так идет. Мне почему-то кажется, что это связано либо с родственниками, либо на работе. Но это раскроется. Это раскроется. Будет, конечно, неприятно, но самое главное, что наконец-таки раскроется. Вы поймете, с кем вы имеете дело, да? Вы поймете, что это, да? Как это бывает, как наука вам такая идет. Наука. Сразу вот 2 секрета раскроются. Один с деньгами, другой с другим человеком связан. Еще с левой стороны. Смотрите, с одним человеком вы прекратите общаться, с другим человеком начнете общаться. Может быть, это какие-то деловые контакты, может быть, это сфера услуг, может быть, даже медицинская сфера. От одного человека вы отвернетесь, ну, не понравится, разочаруетесь, в принципе, поймете, что не квалифицированный специалист, а к другому, наоборот, повернетесь. От более старшего отворачиваетесь, к более младшему поворачиваетесь. И знаете, это беспроигрышный вариант, это замечательный вариант. И здесь даже дело не в возрасте, а в отношении к своей деятельности, к своей работе, к своему ремеслу. От более взрослого отвернулись, к более молодому повернулись. Хороший момент, очень хороший. Для вас прям вообще идеально заходит. Так, здесь гиперопека идет, гиперопека над ребенком. Ну, допустим, если ваша мама либо ваш отец где-то рядом с вами, то вы столкнетесь, ну, прям действительно с гиперопекой, как будто бы вас в какой-то стеклянный этот колпак посадили, да, в этот
колбу, да, стеклянную, и прям пылинки сдувают, во все ваши дела лезут, советы дают, там каждые 5 минут телефонные звонки, ну прям контроль, повышенный контроль идет. Немножко будет бесить. И я так понимаю, что вы будете высказывать это все, будете всячески бежать от этого тотального контроля и этой душащей любви. Если ваши родители от вас далеко, либо так случилось, что нет ваших родителей, то, скорее всего, это вы и ваши дети, либо внуки. Любовь удушающая, опека просто всепоглощающая. Да, могут быть конфликты на этой почве. Любить и заботиться – это здорово, это замечательно, и каждый в этом нуждается. Но всему должен быть предел, и всему должна быть мера. Вы, пожалуйста, не переусердствуйте, не задушите своих детей своей гиперопекой и любовью. И то же самое, если к вам кто-то это будет проявлять, проговаривайте, не ругайтесь, а просто проговаривайте, объясняйте, что вы взрослый человек, что вы вполне даете себе отчет в том, что вы делаете, чем вы занимаетесь. Так и скажите, если ты не хочешь со мной поссориться, поругаться, пожалуйста, дай мне в свободу выбора действий. Вот, тогда все будет у нас замечательно. Будешь меня кошмарить, контролить, да, будем ругаться и будем минимально общаться. Но здесь прям какая-то неприятность из-за любви, из-за гиперопеки идет. Так, девушки, женщины, кто в паре, в браке? Что-то у вашего мужчинки, это голова начинает чесаться, рожки начинают прорастать. Ну, это ему так кажется. Возможно, на нервной почве. Мужчина может очень дико ревновать. На ровном месте, без всякого повода. Вот знаете, как какая-то муха ревности укусила. Прям ревность из него аж капать будет. Может вести себя не совсем корректно, да, может даже безобразничать в этом плане, может за вами подслеживать, может даже ковыряться, лазить в ваших личных вещах. То есть ему попросту сносит крышу от ревности. Может быть, весна, да, приближение весны на него так действует. А может быть, вы очаровательны, да, и мужчины ему делают комплименты, которые направлены вам. То есть говорят: ой, какой ты счастливый, какая у тебя женщина красивая, да, как тебе в жизни повезло, там, и умница, и красавица, и еще и хозяйка хоть куда. Да, и вот он начинает ревновать, а он у вас собственник, будь здоров. Особенно, знаете, как со временем эта собственность проявляется. Желание, да, обладать всем и сразу, ни с кем не делиться. Девчонки, можете столкнуться, не доводите дело до конфликтов, но также отстаивайте себя, свое право, свою свободу. Не провоцируйте, одним словом, не провоцируйте. Это не значит, что вы должны там перестать пользоваться косметикой, либо завернуть себя в мешок, ни в коем случае. Но и провоцировать мужчину не стоит. Не стоит, поверьте, ему, бедняжке, и так нелегко, у него, видно, там гормоны, да, в преддверии весны разгулялись, поэтому, пожалуйста, будьте с ним подобрее, подобрее. У него это пройдет, это ненадолго, это просто такая вот вспышка у него весенняя, гормонная идет. Так, еще, кстати, кому-то из девочек тут знакомство такое шикарное идет. Может, знакомство и не очень будет, а вот мужчина очень шикарный. Глаза красивые, лицо красивое, да вообще он весь красивый. Очень как-то стильно, со вкусом мужчина одевается. У него имя какое-то победителя имя. Либо победу означает, либо, может быть, он действительно какой-то победитель. У него какие-то награды, медали. Может, спортсмен, может быть, военный. Может быть, какой-нибудь там заслуженный деятель. Да, интересный мужчина идет. Он само очарование. Он само очарование. И у вас, конечно, разные мужчины были, но вот такого хорошенького, такого вот прям сладенького, еще и умненького, либо давно не было, либо в принципе не было. В общем, вы его встретите, познакомитесь, вы поймете. Особо в риске окажутся девочки, которые в паре, в браке. Вот для вас прям риск, потому что такого очаровашку, грех, как говорится, упустить. А у вас муж, да, либо у вас жених есть. Такая немножко пикантная история будет. Но если вы девушка свободная, как говорится, свободная птица в полете, не пропустите. Очень хороший мужчинка. И знаете, он, может быть, и выглядит как-то так
как щеголь. На самом деле он и порядочный, он и спокойный, он и не балованный. Да? Вот с таким мужчиной можно и хорошие отношения построить. Вижу, что вы с ним познакомитесь при таких каких-то необычных обстоятельствах, но оно и к лучшему. Оно и к лучшему. Хорошее знакомство с прекрасной перспективой, но только нужно вот для себя решиться определиться, особенно девочкам, которые не свободны, потому что любовь в голову ударит, разрешения не спросят, а потом, сами понимаете, да, проблем не оберешься. Вот, это так, предупредила. Ну, а кто свободен, девчонки, не упускайте этого мужика, берите в свои руки, крутите, вертите. Здесь очень крутые перспективы. Может быть, это именно тот, кого вы так долго ждали. Кого вы у судьбы просили, да, вот вам его и дают. Так, еще по правой стороне. Здесь денежки, вижу, будут поступать, но не в том объеме, не в том количестве, в котором бы, например, хотелось бы. Это не значит, что вы прям в дефицит впадете, либо в бедственное положение впадете. Нет, просто немножко, может быть, дебет с кредитом не сойдется. Здесь вас как заранее предупреждают, да, чтобы вот неприятность не пришла, да, чтобы не было жесткого разочарования. Контролируйте свои траты. Контролируйте. Это первый вариант. И второй вариант. По возможности старайтесь как-то откладывать, либо пусть у вас будет хоть какой-то небольшой НЗ, да, чтобы вы в ноль не тратились, еще тем более в минус не уходили. То ли затрат у вас больше будет. Ну, понятно, сезон меняется. Может быть, что-то обновить в гардеробе. Может быть, там куда-то пойдете, да, что-то посмотрите, что-то присмотрите. Может быть, какие-то эмоциональные покупки. Ну, старайтесь денежку прям всю не тратить. Здесь как совет идет, потому что дебет с кредитом может не сойтись. И еще кому-то конкретно вот про ногу показывают. Про ногу. Больше как на женщину похоже. Нога правая. Может быть, какая-то травма правой ноги. Ну, все от вас зависит, да. Меры предосторожности. Носите удобную обувь. Либо не скользкую обувь. Не бегайте по ступенькам, да, смотрите под ноги, держитесь за поручни. То есть правую ножку надо беречь. Так, еще для мужчины хочу сказать. У мужчины, то ли вы мужчина, то ли ваш мужчина, что-то на работе будет происходить. Мужчину вашего вот на руках подкидывают, другие люди подкидывают. То ли он какой-то супер результат покажет, то ли он всю, не знаю, фирму, да, все предприятие спасет. Но что-то этот мужчина такое сделает, за что его будут носить на руках. Знаете, как почет, уважение, премия, да, либо какое-то назначение новое. Ну, умничка, тьфу-тьфу-тьфу, он себя как-то проявит, покажет так, как никто не ждет. Вообще не ждет. И не думает, и не гадает. Даже вы не ждете, что... вы его, конечно, знаете, что он у вас умненький и все. Но чтобы прям вот так себя проявить, это прорыв. Прорыв, причем прорыв, который здоровски отыграется на его карьере. А у кого-то из девочек отыграется, что мужчина наконец-таки на работу устроится. И это тоже будет такой своеобразный прорыв. Да? О боже, случилось чудо. Мужчина устроился на работу. Как бы там ни было, мужчина радует. Мужчина радует, и это замечательно. Так, в центре у вас образ ученика и учителя. Может быть, в прямом смысле слова кто-то вас будет обучать. А у других может отыграться, что вы кого-то будете обучать. Но здесь люди смотрят влево, то есть, никто ничего не ждет. Да, это все случится неожиданно. Но, во-первых, вы не только, обучением занимаетесь, но еще и очень сильно сближаетесь с тем человеком, кто будет обучать вас, либо кого будете обучать вы. Между вами какая-то связь образуется. Связь. Причем достаточно прочная, дружеская, любовная, родственная. По-всякому может отыграться. Но тем не менее, это значимое событие, и вы вот прям друг другу очень нужны. Какое-то предназначение по судьбе выполняете, вот объединяясь и обучая, либо получая знания. Такой, знаете, сильный момент. Прям прочувствуете его.
Так, мои хорошие, на этом все. Спасибо всем за внимание. Берегите себя. Всем пока-пока.